Сегодня первая неделя моего строительства без мужика. Я купила участки, и мы едем выносить границы. И на фоне всего этого я заработала первого хейтера. Ну да ладно, границы мы вынесли, колышки я сама лично забивала, и теперь я вижу, как выглядят все мои 22 сотки. И договорилась уже на следующую неделю о подключении света. Перехожу на ремонт квартиры, и сегодня тоже первый день. Для этого я поехала в банк и распределила все свои счета, так чтобы мне хватило на строительство, на ремонт, а также на жизнь, потому что я беру отпуск.